столики закрыты. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, our plane is ready for takeoff. Please ensure that your electronic devices are in flight mode or switched off. Your seatbelts are securely fastened to your seat back in the fully upright position, and your tray tables are stowed. Thank you for your understanding.
Ну как, рукой бы это затер. Поважаные пассажиры, командир включил табло, зашпилить ремені. Раз 15 хвилин наш самолет приземлится в аэропорте Батуми. Температура повітря 25 градусов, выше за 0. Мы спиняем обслуговування и починаем подготовку до посадки. Будь ласка, откройте шторки иллюминаторов, зашпилите ремені безпеки, приведите с 5 крест на вертикальное становище. Опустите подлокотники, а так само зачините столики. У метод безпеки переконайтеся, що ваші мобільні телефони і інші електронні прилади були доброжими або виключені. Ноутбуки і інші електронні прилади великого поміру, так само самі старіші, покладіть на багажну полицю або під кресло перед вами. Дякую за увагу. Ladies and gentlemen, the captain has switched in the fasten seatbelt sign. In 15 minutes we will be landing at Batumi Airport. The temperature is 25 degrees above zero. Please stop our service and start preparing for landing. Please ensure that your tray tables are stowed, your seatbelts are securely fastened. Your seat backs are in the fully upright position with the armrest down and your window shades are open. For safety reasons, ensure that mobile phones and other electronic devices find mode switched off. Some of your devices such as laptops and all your hand baggage, please store in the overhead locker or unnecessarily under you. Thank you for your attention. Уважаемые пассажиры, командир включил табло, застегнуть ремни. Через 15 минут наш самолет приземлится в аэропорту Батуми. Температура воздуха 25 градусов, выше нуля. Мы прекращаем обслуживание и начинаем подготовку к посадке. Пожалуйста, откройте шторки иллюминаторов, застегните ремни безопасности. Приведите спинки кресла в вертикальное положение, опустите подлокотники, а также закройте столики. В целях безопасности убедитесь, что ваши мобильные телефоны и другие электронные устройства в полетном режиме или выключены. Ноутбуки и другие электронные устройства большого размера, а также личные вещи положите на багажную полку или под кресло перед вами. Благодарим за внимание.
устройства в полетном режиме или выключены, ремни безопасности застегнуты, спинки кресла в вертикальном положении, столики закрыты. Благодарим за понимание. Ladies and gentlemen, our plane is ready for landing. Please ensure that your electronic devices are in flight mode or switched off. Your seatbelts are securely fastened. Your seatbelts are in the fully upright position and your tray table self-storage. Thank you for your understanding. Как будто мы в Нидерланды летели. Вон есть. А там куча песка. О. Поважані пасажири, вітаємо вас у Батумі. Температура повітря 25 градусів вище за нуль. Місцевий час 14 годин. Просим вас
оставаться на своих местах до полного спынения самолета, покуль не згаснет световое табло, затянуто шпилиты линии. Нагадываем вам, будьте осторожны при открытии багажных полиц и не забывайте свои речи у соленых самолет.